ну хаюшка с вами зеленый плюс. Господи. Ребят, прикиньте, как тут играл, в стрелялку не осуждайте меня, я всего лишь человек, школьник. Стою, вот видите, около этой стенки. Тут стенки холодильник. В принципе, тут были, вы понимаете. Короче, прикиньте, четко слышу. 4 раза стук. Вот таких, прикиньте, просто. Это вряд ли соседнюю четко слышу за холодильник. Теперь боюсь стоять. Ладно, ребят, я осмеливайте. На всякий случай взял ножницы. Хотя нет, ребята. Я возьму намного серьезную артиллерию. Дан-дан-дан-дан-дан-дан. Лопата. За Россию! О! Это не подстава. Вы все видели. Я тупо в холодильнике. Дух. Скорее всего, это. Что слышу? Четко. Четко. Понятно. Это не как-то не четко. Четко. Да хватит уже. Хотя я верю. Я вам честно говорю. Ребят, я отвечаю. Я вам отвечаю, я слышал четко стук вот такой. Раз, два, три, такой, раз, два, 4. Да, он прав, это было страшно, я слышал. Ребят, кстати, заходите в игру ну такая, сзади заставочка синяя, вот такая белая, синяя такая, а прям впереди такая английская вот такая, или ну, сейчас я вам покажу. Секунду. Она именно белая, и внутри она закрашена. Я вам вот так покажу. Как вот такая. Вот такая. Пускай она вот тут двойная. Блин, простите, это что я так решил, мне тяжело через камеру смотреть. Честно, это видео назову стук за холодильник. Стук за холодильник.